Добрый вечер, дорогие друзья. Начинаем нашу светличную вечеринку или наши светличные игры, как это можно по-разному называть. То есть у нас есть возможность с вами поиграть в разные игры, связанные со светлицами и эксперт-операторными взаимодействиями. Сегодня у нас такая триада разбирается, да, то есть мы сегодня не с одним изделием будем работать, а сразу с тремя. То есть у нас есть такая триада, получилась. Это энергия времени, это у нас благо и золотая рыбка. Вот эти три изделия, которые друг друга дополняют в плане различных характеристик времени, которое необходимо, чтобы проявилось в жизни удача, успех и материализация или воплощение. Да, то есть у нас вот получается именно в этом триада и заключается. То есть три позиции сегодня мы разбираем. Это связанное с успехом, да, с удачей и вот с воплощением. То есть почему говорят тут воплощение? Да, то есть интересное слово получается. То есть воплощение это значит плоскость. Да, то есть как бы воплощение. То есть какую-то плоскость мы это переносим. То есть вот как будто бы вот есть экран, он пустой. А вот мы его раз и на него перенесли что-то, да, то есть оно теперь на экране есть. Вот оно воплотилось, как бы, вот проявилось в нашей жизни. Вот мы говорим о воплощении именно с этой точки зрения. То есть как проявить в нашей жизни то, чего нам не хватает. То есть какую-то часть, которая почему-то от нас, нам недоступна, ну, в нашей реализации. То есть то, что связано с материализацией. Это как раз то, что относится к структуре золотая рыбка. То есть структура времени, которая заложена в золотой рыбке, это связано с материализацией. Но чтобы что-то материализовать, да, то есть надо, что? Какая задача у рыбки стоит? Согласовать в прошлом, настоящем и будущем какие-то события, да, которые бы согласовались и нам реализовали, вот проявили то, что мы хотим, то есть наше желание. То есть или это в финансовой сфере, или это в какой-либо другой, но что-то должно проявиться. Но чтобы оно проявилось, мы сейчас с конца как бы идем, да, то есть прежде чем чего-то должно проявляться, у нас же есть какая-то задача, какая-то цель или еще мечта, фантазия, то, о чем мы, в общем-то, говорим всегда, то есть двигаемся мы к какой-то определенной цели. Что нас туда двигает? Ну, двигает нас какие-то события, в которые мы попадаем. Ну, то есть они нас как-то подталкивают или тормозят, или еще как-то. Ну, короче, вокруг нас появляются какие-то события, в которых мы можем принять участие. Но мы можем же и не попасть в события, да, то есть оно может быть где-то мимо прошло, то есть не совпало чего-то с чем-то, да, то есть не согласовалось. То есть как бы, поэтому, когда мы говорим об успехе, мы говорим о согласовании событий. События, которые бы для нас были бы благоприятные, да, то есть должны, начать, мы должны с ними согласоваться. То есть попасть в одно время, в нужное место. Да, то есть чтобы это было минимаксно, то есть с минимальными усилиями получить максимальный результат. Но для того, чтобы согласовать события, должно быть вообще-то ключевое событие какое-то, от которого все это зависит. Да, то есть проявится некая удача. То есть время удачи – это нечто такое неожиданное, никогда такого не было, как говорил у нас Черномырдин в свое время. И вот опять появилось чудо. Да? То есть со мной произошло чудо, мы вот об этом часто говорим. Но это чудо, его же не было, да? То есть предпосылок, что оно может произойти. Значит, ничто не предвещало. И вдруг неожиданно появилось. Значит, если оно неожиданно появилось, значит, у нас есть возможность вот это неожиданно формировать. Что значит появилось? Если что-то появилось в нашей жизни, значит, у этого появилось время жизни. А это ведь то самое, на самом деле,
то, что самое ценное у нас есть. Причем это не наше заработанное, да, то есть это к нам что-то дано, но то, что на Востоке называют энергия ЦИ. Где ее берут, эту энергию ЦИ? То есть какие виды ее есть? Оказывается, есть самая основная, по умолчанию, которая есть у каждого человека, энергия ЦИ, или мы ее называем энергия времени. Это энергия, которая как бы дана от рождения. Откуда она взялась, эта энергия? От кого она нам пришла? Кто виноват в том, что она у нас есть? Ну, вероятно, наши родители, да, то есть что произошло когда-то. Да? Папа хотел девочку, мама хотела мальчика, и вот они встретились. И вот после этого, значит, после каких-то определенных событий и действий, значит, мы появились на этот свет. Раз мы появились, вот у нас появилось это время жизни. И теперь нам есть что расходовать. Значит, есть начало, и когда-то будет конец. Значит, раз мы здесь существуем, значит, нам надо к этому концу готовиться. Вот, возможно, что вот с самого рождения и до самой смерти мы этим только и занимаемся. Готовимся вот к этому самому окончанию нашего пребывания вот в этом, как говорят, бренном теле. Почему оно бренное? Ну, потому что как оно сделано, говорят, из праха земного. Бог его сделал из праха земного, то есть из каких-то элементов, которые здесь вот находятся. Ну, а потом он вдохнул в него жизнь. Значит, есть нечто, что было привнесено. Ну, вот эта жизнь, она для нас и является самым ценным. Поэтому вот когда мы говорим об удаче, то время удачи можно как бы ловить. Да? То есть это одна технология, то есть ловите миг удачи. То есть надо поймать некий поток и в нем идти, и тогда все удачненько, как говорят, складывается, и все у нас прекрасно получается. Но есть что-то, что нам мешает попасть, поймать этот миг удачи. Да? То есть это вот карта энергия времени. Сейчас мы глянем, как она выглядит, эта карта. Эта карта выглядит следующим образом. Вот, выглядит она вот так, с рисунком энергии Ирины Виноградовой. Вот, но мы в прошлый раз еще упоминали, что карта энергия времени, и вот эта картинка, она связана с душой. И видите, тут яйцо. Мы эту как бы картинку вписали в некое яйцо. Когда армянское радио спрашивали, что было раньше, яйцо или курица, армянское радио мудро ответило, что раньше все было. Но если раньше все было, то почему же нам чего-то не хватает? Куда оно все подевалось? Куда все это растратилось и исчезло? И как это нам, в общем-то, сохранять? Но сохранить нам, опять же, в первую очередь надо время жизни. То есть нам надо убирать то, что нам мешает как бы вот в этот поток попасть и вот этот миг удачи ловить, который у нас как бы все время присутствует. Потому что если мы говорим, живем здесь и сейчас, в этом едином миге, то мы можем вот эту вот удачу ловить. Но если мы говорим, что удача у нас связана с душой, то душа, она может ловить эти миги легко. Но на самом деле она может не только ловить эти миги, она может их сделать, создавать, строить. Каким образом строится миг удачи? Да, то есть удача, мы говорим, что не было, появилась. То есть появилось время жизни. А если взять, опять же, опыт наших родителей, которые умеют вот это время жизни создавать для нас, они у нас, это славно у них получилось, значит, нам надо что-то одно, да, и надо что-то другое. Янь, как разные противоположности, их соединить и получить вот этот вот интеграл, как сумму разных качеств. На этих разных качествах можно получить что-то новое. Новое, как качество, которого раньше еще не было. Но этим как раз вот и можно это делать, используя тот механизм, который лежит в основе природы. Она же, в общем-то, эта природа научила папу и маму этим заниматься. Да? То есть, как бы, они же тоже их не в университете учили этому. Да? То есть, как бы, у нас как бы таких университетов вроде бы нету, где учат, как делать новую жизнь. Вот. А природа это умеет делать.
Поэтому мы можем использовать природные качества, природные механизмы по созданию нового времени жизни. Если мы это научимся делать, и будем это делать удачно, да, то есть удача обязательно к нам придет. И мы ее сможем поймать. То есть можно ловить удачу, да, то есть бегать, как покемонов, там бегают туда-сюда, там ищут где-то их там в одном месте, в другом там. А можно стоять на месте, да, то есть и ждать, и создавать эту удачу в том месте, где вы находитесь. Ну, как говорится, есть путь, по которому надо идти, да, то есть можно идти по этому пути, а можно сделать так, чтобы путь проходил через тебя сам. Да, то есть тогда ты все время будешь на пути и никогда с этого пути не собьешься. Поэтому важно ощутить вот этот путь, будет ли усиливать несколько структур. Да? Значит, вот тут, Артур, вопрос такой, что имеется в виду? То есть одновременно несколько разных структур, то да, они друг друга усиливают, они друг друга дополняют, потому что они все являются гранями некой другой, более глобальной структуры, светличной, как такой многомерной. А все изделия это такие отображения этой структуры. Если подключать одну структуру несколько раз, то у нас Лилия пробовала, вроде бы говорит, что она чувствует, что это есть. Что есть такая возможность усиливать, то есть она подключала, по-моему, потенциал любви женский. И сделала это, по-моему, 3 раза подключила. И у нее, говорит, есть ощущение, что это резко усилило ее возможности проявления любви и в ощущении любви со стороны мира. По-моему, отзыв об этом она написала у нас в чате, в Телеграме, по-моему, если кому интересно, да, вот она в чате написала, усилила потенциал любви 3 одновременно, структура. Поэтому смысл, в общем-то, такой есть. Так вот, что мы можем сейчас, что она у нас зашла, но она у нас боком, развернулась. Привет, Оксана. Значит, что мы сейчас попробуем с вами поделать? То есть мы попробуем одновременно сейчас использовать все эти структуры. То есть у кого-то они есть все 3. Да? То есть кто-то подключился к этим структурам, и у него уже идет трансляция, или есть у него изделия, то есть карточки, на самом деле, еще пока энергии времени практически ни у кого нет, но зато у нас сейчас с этим каналом Zoom она связана, эта структура, связана также структура у нас и эта структура подключена к каналу Zoom, также подключена и у нас Благо, кстати, Благо Gold, и еще и Золотая Рыбка. То есть все 3 структуры у нас сейчас присутствуют здесь, в этом канале. Поэтому мы можем сейчас делать такой синтез. Вот. Да, усиление, когда 2 одинаковые трансляции одновременно, по опыту Лилии смысл есть, она ощутила, что есть усиление. Но здесь только оно это усиление не пропорционально, то есть не просто сложение, да, это как векторная сумма, вектор сюда, и диагональ получается у нас как больше, имеет гипотенуза больше, чем катеты у треугольника всегда. Потому что у нас тоже так спрашивали, светлицы, если несколько светлиц сразу с собой таскаешь, что есть усиление, то есть они добавляют друг другу. В некоторых изделиях сразу их несколько. Например, в повязке очевидно, да, там 3 структуры у нас есть. В коврике там их вообще 32 структуры, то есть они сеть образуют. Поэтому есть возможность. Так вот, значит, что мы попробуем с чем разобраться? Да? То есть разобраться мы попробуем с особенностями конструирования времени с разных позиций. Да? То есть ядро заложить, да? То есть как ник удачи, которое нам надо сформировать, как зародыш. Да? Как есть, да? Яйцеклетка, сперматозоид соединились, и что-то новенькое получилось. Оно дальше начинает расти. Но чтобы они соединились, да, то есть нужны какие-то события, которые позволили им соединиться. То есть нам надо организовать некое событие, в котором бы мы могли соединить какие-то аспекты, каких-то качеств, которых нет
у нас самих почему-то. Но они могут быть у кого-то другого, да, то есть у нас, видите, тут сейчас 29 участников, то есть вот у нас уже какая-то матрица, которая есть разные качества. И мы можем попробовать это использовать для того, чтобы найти вот в этой группе, а может быть не только здесь, где-то, если они есть, эти качества, которые нам нужны в другом месте, и попробовать их использовать для нашей работы. Так, значит, что мы можем тут сделать? Ну, давайте мы посмотрим это с позиции, мы про душу начали говорить, давайте посмотрим с позиции матрицы развития. Значит, мы когда-то о ней говорили, давайте на нее еще раз взглянем. Что такое матрица развития, сейчас немножко поясним. Значит, о чем речь? Что у нас есть три ипостаси: разум, душа и тело. Но разум, душа и тело, они могут друг с другом взаимодействовать. Разум может не только взаимодействовать, да, с этими частями душой и телом, но их обучать чему-то. То каким-то качествам, которых нету ни у тела, ни у души. Например, разумности. Да, то есть тогда появится у нас разум тела, может появиться, да, то есть и душа, ну, и разум души. Вот у нас как бы вот разум тела и разум души. То есть это еще производное от этого качества, новое качество. Да, то есть это у нас будет интуиция, разум души, а разум тела – это бескатастрофность. Если тело будет обучать разум, что у нас получится? У нас получится тело разума и тело души. Вот они, да, то есть биолазер и ментальное конструирование. И, соответственно, у нас есть возможность еще душа может обучать тело, и душа может обучать разум. И тогда появится душа разума и душа тела. Значит, вот такая матрица, как бы это первая производная от такого взаимодействия. Но если дальше продолжать, да, то есть как бы опять же вот эти производные, они тоже начинают друг друга обучать, получать дополнительные производные. Тогда мы можем заполнять следующие слои вот этой матрицы, да, то есть как бы получаем кубик уже из 27 качеств, которые у нас есть. Потом этот кубик, допустим, мы можем сделать 4 отображения этого кубика, каждые 4 грани, да, получим уже 4 кубика, в каждом будет по 27 шариков, получится 108. Значит, как бы тогда мы закрываем эту матрицу развития с разных позиций, получаем множество отображений вот в этой игровой схеме. Почему нам это важно? Потому что мы, когда взаимодействуем друг с другом, мы на самом деле, да, то есть обучаем свою душу, тело и разум различным аспектам взаимодействия с телом, души и разума других людей. И вот это вот обучение, оно происходит, ну, как бы в автоматическом режиме. Но мы можем это дело усилить. Усилить чем? Усилить тем, что мы можем сами активно, применяя эксперт-операторное взаимодействие, да, то есть создавать вот из этих качеств уже другие производные, новые производные, которые будут нам давать выходы, какие-то реальности другого рода, как выход за пределы тех ограничений, которые нам сформированы вот исходной как бы вот этой вот одномерностью в разуме, душа, тело. И мы получаем увеличение мерности все больше и больше. Вот. Так как у нас задействована душа, да, чувственность, то мы можем почувствовать, что же нам надо делать в той или иной ситуации. Да, то есть как бы можем изменить прошлое, да, то есть и почувствовать, исходя из каких предпосылок нам надо действовать. То есть мы можем развить свою экспертность и начать анализировать вот эти вот прошлые какие-то моменты для того, чтобы изменить это прошлое. А можем обратиться к будущему, да, и предвидеть то, что нам надо. Поэтому, когда мы можем использовать наши качества души с разных позиций, то мы можем ее применять, вот эти аспекты, более осознанно. Значит, что мы можем сейчас сделать с вами? Мы можем попробовать, используя вот качество энергии времени, блага и золотой рыбки, да, то есть попытаться
одновременно, не последовательно решать вот эти вот события. То есть сначала мы формируем зародыш, потом будем его там выращивать со светлицей блага, а потом будем уже его проявлять в нашей реальности там, с помощью золотой рыбки. Да? То есть, это путь хороший, и им имеет смысл пользоваться, ну, когда есть время. Когда у нас его вот мало времени, мы можем попробовать одновременно этим заняться. Да? То есть создать некие события при взаимодействии вот нас друг с другом, с тем, чтобы мы могли сразу начать проявлять все аспекты, да, то есть и соединение разных качеств, которые есть у нас, у людей, которые здесь присутствуют и не присутствуют, в том числе, может быть, где-то далеко, но у нас есть с ними связь во времени, уже организована, ну, через предыдущее взаимодействие или еще какие-то связи. И можем дальше расширить поле событий, да, с помощью структуры блага. То есть нам надо расширить поле событий для чего? Для того, чтобы мы могли попасть в нужные события, которые бы нам помогли, с одной стороны, сформировать вот это вот ключевое событие, вот этого чуда, удачи, а с другой стороны, дальше помочь его удержать. Потому что когда появляется новое время, оно очень такое маленькое, да, как вот росточек, зародыш, он только появился, и очень легко его сломать. И поэтому важно, чтобы мы могли сделать его устойчивым, да, то есть чтобы мы могли поле событий раскрыть так, чтобы оно попало в наше поле событий, чтобы мы могли проявить свою любовь к этому времени, и чтобы это время начало набирать новое качество, да, то есть ну, усиливаться, и дальше с помощью золотой рыбки мы можем проявлять это время в нашей реальности. Да? То есть, почему? Потому что если у нас в прошлом не сформировано нужное событие, то нам вот этот росточек может его вот то прошлое, которое идет, оно его может задавить. И даже попав в наше поле событий, можем его не удержать. А нам важно согласовать его с этими вот нашими остальными качествами таким образом, чтобы у нас в будущем оно все-таки проявилось, чтобы мы попали в нужное время, в нужное место, туда, где это вот раз, и нам уже на блюдечке в голубой каемочке это уже предоставлено. Ну вот почему мы говорим о прошлом, потому что прошлое это оно не статично, его можно менять. Да, то есть почему? Потому что у нас есть память. Если мы эту память можем изменить, ну, например, не вспоминаем плохое, а вспоминаем хорошее только, а плохое начинает вытесняться, мы можем тем самым изменить вот это наше прошлое, с одной стороны. А с другой стороны, мы можем в настоящем, да, то есть используя вот эту вот монадность матрицы развития, создать условия для того, чтобы у нас вот это прошлое стало другим. То есть, что значит новое прошлое? Как его можно назвать? Это будет нео, да, то есть новое будущее это new. Вот мы, значит, сейчас одновременно будем и новое прошлое делать, и новое будущее. Поэтому вы все нео, вы все избранные для того, чтобы совершить вот подвиг во имя человечества. И во имя себя тоже, потому что мы можем выйти за пределы той матрицы, которая у вас есть сейчас в данный момент, ну и какую-нибудь шагнуть в другую матрицу. Естественно, то есть мы это иллюзия, говорят, что надо выйти из матрицы. То есть, вышли из матрицы, а там что? Там другая матрица, более многомерная, вы, соответственно, переходите на другой уровень игры, на другой уровень мерности. Вот. А если выход уж совсем нам нужен, это от нас никуда не уйдет. Мы когда-то все равно выйдем из этой матрицы. То есть, подождать надо только сколько-то лет, и все равно выход найдется. Естественным путем. Не будем его ускорять. Но вот выход на уровень выше, это интересно, да, то есть поэтому имеет смысл немножко в этом позаниматься. Каким образом мы можем поднимать мерность уровня, да, то есть за счет организации дополнительных связей. Вот в теории физических структур там как раз говорится о том, что структуры это есть некие элементы, да, то есть которые организованы с помощью определенных связей. И вот эти связи мы можем формировать вместе с вами, да, то есть создаем новые связи, и тем самым мы создаем
одновременно и новое прошлое, и новое будущее. Мы как бы разворачиваем вектор движения наших через эти реальности, ну, потому что одна из моделей, которую мы когда-то рассматривали, что все реальности, они статичны, да, то есть когда мы через них движемся, у нас получается такое кино, как бы есть слои, такие неподвижные, и мы двигаемся через эти слои. Но мы, это как наша реальность, это некий коридор, в который мы попадаем, который мы воспринимаем. То есть то, что он для нас реальностью, это то, что мы можем воспринять. То, что лежит за пределами нашего восприятия, это, естественно, значит, уже не наша реальность. Но у каждого человека есть свои особенности восприятия. То есть у него как бы вот есть общая часть, которая ко всем относится, да, и есть еще что-то, что лежит за пределами. Как бы вот у человека его, ну, можно сказать, что не кружочек такой вот в этой реальности, а есть некий такой эллипс. У другого человека как бы в другой плоскости немножко эллипс, да, то есть третьего еще так. И как бы так в целом мы можем вот нарисовать такие лепесточки. А в серединке у нас что? У нас серединка вот это как раз та реальность, которая общая для всех. И она как бы считается, что вот это и есть реальность. На самом деле вариантов реальности очень много, и мы можем вот в разных реальностях существовать. Поэтому мы, когда движемся через эти слои, мы можем двигаться по одной траектории пройти. Тогда у нас есть вот здесь вот где-то прошлое, вот это настоящее, а где-то вот у нас будущее, вот какое-то здесь. Да? Если мы движемся по этой траектории, мы попадаем в это будущее. Но если мы разворачиваем в настоящем этот вектор, вот у нас так в виртуальной форме я немножко тут, значит, разворачиваем, да, то есть, соответственно, у нас прошлое становится другим, настоящее то же самое, а будущее у нас уже другое, да, то есть, как бы мы получаем и новое прошлое, и новое будущее. Поэтому мы вот в этом, как бы, сейчас настоящем попытаемся вот такой разворот сделать. Тем более у нас сегодня 5.05.2021, это, говорят, ключевой день, да, вот таких вот скачкообразных изменений. Поэтому будем делать вот такой вот квантовый скачок в иную реальность. Но опять же мы это делаем не от балды, не просто так, как бы чего-то там, что-то сделать ради чего-то непонятного. А это мы делаем для того, чтобы решить какие-то задачи. То есть у каждого есть свои какие-то задачи на сегодняшнее занятие, каждый себе уже сформулировал, чего он сегодня будет решать, какую задачу для себя. Вот. И есть, конечно, общая какая-то задача, которую мы могли бы взять в качестве вот такой более глобальной. Почему? Потому что структуру, которую мы делаем, она же может быть отображением для каждого, как подзадачи, но одновременно решением какой-то более общей задачи, там, ну, общечеловеческой. Вот у нас есть люди, которые пишут нам разную информацию, и это очень приятно, что у нас есть такие люди, которые могут немножко с другой стороны посмотреть на то, что мы делаем. Да? То есть не только на визуально, то, что мы видим вот как бы сейчас, но а то, что происходит в невидимом плане. Поэтому, если у кого есть такая возможность пофантазировать на эту тему, то милости просим, как бы вот в рамках чатов наших эту информацию публиковать, потому что все равно никто не знает, вы видели это или вы это придумали. Вот есть возможность пофантазировать, вдруг интересно что-то нафантазируется. Но информация, она на самом деле, когда ее читаешь, если это реальная информация, то есть то она звучит, ну, как бы, она как некая, как песня такая, когда ее слышно, что это вот действительно, то есть не просто бред какой-то там непонятный, да, то есть, а это вот действительно что-то стоящее. Ну, поэтому, но еще чем важен, как бы вот такая, имеет смысл писать для чего, потому что у каждой как бы своя собственная антенка, да, то есть как бы своя настроенная на определенный информационный канал. И когда один человек одно пишет, другой другое, третий, четвертый, то есть как бы получается такая общая картина, которая охватывает гораздо больше аспектов, чем можно ну, как бы одному человеку увидеть. Поэтому, когда мы такой информацией начинаем делиться, мы фактически складываем из разных пазлов вот какую-то общую картину, которая, может быть, вдруг нам откроется и будет нам очень интересна, не только нам. А эта структура, которая формируется, она может быть полезна, я говорю, вот, не только нам, да, допустим, а где-то в будущем может она пригодиться, там, может быть, там, через много лет, а может через год, а может уже завтра она проявится вот в жизни кого-то из нас или какой-то страны. Есть возможность из матрицы нирвану выйти, где нет ничего. Но если там ничего нет, что там делать, собственно говоря? Скучно же там жить. Да? Ну, понятно, что если там нирвана, значит, ничего рваного там нету, то есть все там новенькое, чистенькое, как бы аккуратное, вот, как бы, но, может быть, если там вообще ничего нету,
даже этого нет. Вот. Ну, интересно же здесь вот поработать, да, смотрите, сколько тут разных событий, и как жизнь можно сильно изменить, если здесь начать к этой жизни относиться совсем по-другому. Не как к некой борьбе за выживание, там, и все, да, то есть рассматривать ее как некое кино. Вот мы здесь попали в это кино, как бы, квест такой, игра такая, да, то есть, как бы, ну, по-разному играем. Одному больше везет, а другого больше везут, да, то есть, как бы, ну, по-разному можно в этой игре принимать участие. То есть, а если мы объединяемся в некую по каким-то позициям, да, то есть мы можем уже выступать неким коллективным игроком в этой игре, которым уже надо другим игрокам более высокого уровня, может быть, уже надо считаться, да, то есть не просто так какой-то там никому не нужный, никому неизвестный человечек, а вот он в силу вписанности вот в некую организованную структуру, которая работает как некое одно целое, да, то есть он уже представляет ценность, потому что он является носителем качества, без которого вот эта бы структура не могла бы существовать, да, то есть как бы, поэтому как бы с миру по нитке, голова рубашка, поэтому вот если есть где-то голый, ну, глядишь, вот мы ему можем такую рубашку световую и сделать. А если, ну, не сделали, ну, что-то другое сделали, может быть, не рубашку, допустим, а хотя бы кепку, которая вас прикроет от палящего солнца.